Всем привет, дорогие друзья! И сегодня мы разберем, почему вилка на вашем мотоциклетере стучит. Есть ли разница между густым и жидким маслом и куда же она девается? И как мы видим, вилка не выполняет свои функции от слова совсем, и с такой проблемой можно сделать вот такой вот трюк. Итак, начинаем наш ремонт, и первым делом нам нужно снять колесо. Но перед тем, как снимать колесо, нужно выкрутить все болты крепления вилки к раме и все болты на вилке, чтобы потом это все было легче всего разобрать. Один болт не выкрутился, пришлось его отрезать. На данном моменте я срываю все болты. Ну вот, о чем я и говорил, стаканы никак не хотят выкручиваться, потому что я уже снял колесо. Теперь мне придется колесо обратно поставить на место, взять огромный ключ и выкручивать уже им. Далее я срываю все болты, которые крепят вилку. Крепление представляет собой как бы маленькие тиски, которые зажимают само перо в двух местах. Ну и аккуратно, поступательными движениями вынимаем наше перо на свободу. Перо с левой стороны давалось мне чуть сложнее. Я минут 20, наверное, с ним мучился, пока просто не забил туда отвертку, и она спокойно не вылезла. И вот мы уже добрались до самого пера. Проверяем ее состояние, вытираем тряпочками, проверяем, гнута ли она или не гнута ли она, потому что может она и гнута, придется ее выравнивать. И начинаем ее разбирать. Разбираем ее снизу вверх. Сначала выкручиваем маленький болтик снизу, выкачиваем все масло оттуда, потом выкручиваем стакан, текстолитовую прокладку снимаем, и там дальше уже разберетесь, все тряпками вытираем, протираем, высушиваем, чтобы потом самому было приятнее собирать. Также нужно проверить состояние всех элементов, такие как текстолитовая направляющая, в ней может быть большой люфт. Если большого люфта нету, то можно и оставить так. Нужно также менять стакан полностью в сборе, по-хорошему. Но если он сильно не протекает, его можно и оставить. Также там есть сама гидравлика. То есть, если там изношен цилиндр с поршнем, то нужно менять и цилиндр, и поршень. Расходов получается много. Я не буду рассказывать про расходы. Мы просто ее разбираем, собираем, заливаем масло. О масле немножко попозже, и все будет нормально и так. После того, как мы разобрали, почистили, помыли все детали, нам нужно собрать все это обратно. Одними из важных деталей являются цилиндр и поршень. Если цилиндр с поршнем изношены, то гидравлическая система будет работать очень плохо, то есть вилка все равно будет бить. Сначала собираем гидравлику. После гидравлики одеваем на нее пружину. Фиксируем пружину. После всю эту конструкцию засовываем в нижнюю часть пера. И важно, на гидравлике есть выступ, которым нужно попасть в нижнюю часть пера. После сборки обеих частей нам необходимо снять пружину, для того чтобы доступ к заливу масла был проще. Я залил первое попавшееся мне под руку масло, и результат меня удивил. Гидравлика не работала от слова совсем. То есть, когда мы тянем поршень вверх,
Он должен с огромным усилием подниматься к верхней мертвой точке. Вниз спускается легко, вверх поднимается тяжело. Но все же я решил собрать данную ситуацию и посмотреть, какой же будет результат. То есть мы видим, что вся проделанная работа была попросту насмарку. И чтобы исправить ситуацию, нам нужно разобрать полностью всю вилку заново. И что же я сделал? Я нашел самое густое, отработанное гипоидное масло. И залил туда, как по инструкции, 175 грамм. И вся проблема, которая у меня была, ушла. Ну вот, теперь другое дело. Мы видим, как шток легко спускается вниз и с каким трудом он поднимается наверх. С кайфом. И вот мы видим разницу между жидким маслом и густым. Итак, идем дальше. Если при нажатии на вилку мы видим вытекающее масло сквозь стакан, то нам нужно сделать следующие действия. Либо менять стакан, либо немного вмешаться в конструкцию. Стакан имеет два сальника внутри себя. В каждом сальнике есть пружина. Пружина давит на сальники, а сальники давят на перо. Нам нужно усилить давление пружины, чтобы сальники давили сильнее на перо. Для этого нам нужно немножко укорачивать пружины. Пружины становятся короче, тем самым возрастает давление на сальники. Основная трудность заключается в том, чтобы засунуть отрезанную пружину обратно. После всех проделанных работ собираем под музыку мотоцикл обратно. Ну и после легкой притирки в срочном порядке мы идем кататься. С вилками разобрались. Пишите в комментариях, на какую тему мне снять следующий выпуск. А на этом все. Всем пока!